HM421-049ND от Атлант. Современный холодильник с элегантным корпусом цвета нержавеющей стали. В холодильнике реализована эффективная электронная система управления. Вместимость этой модели составляет 312 литров, поэтому в ней можно хранить большой запас продуктов для всей семьи. В холодильнике установлена технология Full No Frost. Она обеспечивает размораживание в автоматическом режиме. Прохладный воздух постоянно циркулирует по камерам, препятствуя образованию наледи на стенках. Холодильник укомплектован дверными барьерами, полками из закаленного стекла, сосудами для овощей и фруктов, лотком для яиц. Морозильная камера оснащена вместительными корзинами из ударопрочной пластмассы и формой для льда. Светодиоды обеспечивают яркий равномерный свет в холодильной камере, помогающий быстро найти нужные продукты. Этот тип освещения отличается долговечностью и экономным расходованием электроэнергии. Элегантный дисплей черного цвета позволяет регулировать отдельно работу холодильной и морозильной камер. С помощью электронного управления можно максимально точно настраивать температурный режим для замораживания и охлаждения продуктов, а также включать разнообразные функции. Разработчики предусмотрели функцию суперохлаждения, позволяющую быстро понизить температуру продуктов, сохранив их полезные свойства и вкус, а также функцию быстрого замораживания, которая дает возможность за минимальное время подготовить продукты для длительного хранения. Класс энергоэффективности холодильника А. Уровень шума не превышает 43 дБ. Холодильник прошел контроль качества и функциональное испытание и получил от производителя 3 года полной гарантии. Атлант HM421-049ND – это привлекательный дизайн, полезные функции и современные технологии для качественного хранения продуктов.